Еще Ринганонсер выскочит и тоже начнет подпевать. Да, мы вы это поняли да, в самом начале. Человек да, с голосом. Но да, сейчас все-таки да, да. переходим к боксу. Владимир Никитин, Николай Буценко. 1-0. Украина впереди. Украинские атаманы после победы Хасанбоя Душматова выходят вперед в Москве, что очень важно. is, is, well. is, is Ukraine. Ukraine. Ladies and gentlemen, please welcome to the blue corner from, from Ukraine, Ukraine. Mykola Butsanka.

Більш нічого так є певні реваншистські настрої у нього щодо Володимира Нікітіна. Чудово він його пам'ятає. Там такий дуже близький бій був насправді. Неодностайно переміг Нікітін. Залишається безперечно певні запитання до арбітражу та суддівства. Зрештою, коли їх не було. Ну, якщо мені не змінює пам'ять, це медаль Миколая Буценка стала для нас єдиною на тому чемпіонаті міру. В том в смысле на последнем, который проходил в Алмате, опять же визитка Николая Буценко. все его победы и два поражения, пять побед, одна из них нокаутом. Также помним, вот у него дважды он в прошлом сезоне боксировал против Даниэля лимоны из Италии, также вот эта победа нокаутом над Эдгаром Волсом из Германии, но это уже все было в этом сезоне. Также поражение одно в этом сезоне от Джельхира Хидай. Дуже серьезно нас справился француз Джельхир Хедафи. одна из зирок в соседней серии бокс. Ну и Владимир Никитин, серебряный призер чемпионата света минулого года, появляется. Он тут одна из главных зирок. И он сейчас будет запаливать рынок, это безперечно. Будем желать успеху Михаилу Буценко. Сподіваюсь, що знайде у ключик ключики до обороны Никитина в першу чергу. На два года, как вы видите, Владимир Никитин старше, чем Николай Буценко, 24 года боксеру из России, но он также далеко не первый сезон во всемирной серии бокса. Начал он боксировать в ВСБ в сезоне еще 2011-2012, тогда, когда представляли не страны команды, а города. Он боксировал в команде «Динамо Москва», также в этой команде боксировал и наш Саша Гвоздик. Но потом вот сезон пропускали 2012-2013. Ну и в сезоне 13-14 в этом сезоне он вместе с остальными вернулся во всемирную серию бокса, вернулся в команду России. Ну и, до речи, там говорили про Владимира Никитина, что близкий он до того, чтобы перейти в профи. Что, майже нашли там менеджера, промоутерскую компанию за купленным выступафтом боксував, ты але знаешь, пока что майже... не Ваня Голуб э, взял и перешел в профессионал. Также и Хитров, которые были разговоры о том, что он должен был усилить э, команду украинские атаманы в этом сезоне. Он также уже уехал в Америку. 23, is then, to eight, нам the so это нам напоминает все-таки имя главного тренера. 5, Серебряный призер чемпионата мира. Владимир Никитина. Он в углу. И ну и в принципе... Все последние завоевания Владимира Никитина от Нонсера, ну серьезный боксер, тут не о чем говорить, три бронзы у него в чемпионатах России в 2012 году, это золото, и на, по молодежи в 2012-м тоже золото. Ну, и Владимир так, что протягом четырех лет он перебывает где в элите самого аматорского российского бокса. Ну, он сборник, да. Тут, опять же, то, про что мы говорили, что тот год, когда нету ни Европы, ни мира, почти, ну, не почти все, конечно, очень многие из э, сборной России пришли вот э, в команду в ВСБ, для того, чтобы, ну это не просто там нельзя говорить, да, что это поддержание формы, это действительно очень серьезная проверка. Всемирной серии бокса, это уже не аматорский бокс, это пять раундов, это очень разные соперники, опять же, в этом сезоне заявилась Куба. Ну и плюс до этого, не забывайте график, так, дуже щенит, ты не готовишься до окремо взятого замагания, а подводишь себе свою форму до ноги, свою вагу, ты весь час ось в своей ваговой категории можешь быть но ребята уже потяжелее такого же, конечно, быстрого боя, как э, Рапитян, Дусматов, мы не увидим. Коля Буценко, тоже очень большие надежды на него. Вот он проиграл Хидафи в следующем уже в своем бою против э, Шиветапы. Он доказал свое преимущество, он выиграл. Но также очень заряженным он поехал на этот бой. Хотя вы слышали его слова, что спорт вне политики, они про это не думают. А вот это поражение в этом сезоне очень на в школе не понравилось. И он будет доказывать, что действительно он один из самых лучших в этом бесе. И как где то не доказывать, как не на ринге. Вот первый вечер в Москве, это уже да, 10 человек выбрали на этот вечер. В принципе, ну, на ответку тоже по 5 человек. Тут значит, что ты уже многое значишь в команде «Украинские атаманы». На тебя делается ставка. Ну а у нас Владимир Никитин, Владимир Рынгон. Винда кто этот умовы? Вин тут господар, принаймні, він са хочет показати. І дуже він да, и дуже наполегливо на тисну на Миколу Буценка. Хотя Владимир Никитин очень внимателен. Он попадает, что неприятно, конечно же, для нас. Мы болеем за Колю Буценко. Коля больше двигается. Никитин занял центр Ринга. Только следует за Колей Буценко. Не горіже він піти так настільки, що Буценко не може дистанцію свою зловити. Коля працює жорстче, тут, я согласен. Так, тут на чистому не вийде. Хоча за Буценка я ніколи не наблюдав. На чистому тут не вийде. Нікітін вже дав зрозуміти, що він буде в кістку працювати. Ось вулич Буценко. Десь прозупинути Володимира Нікітіна потрібно. Потому что он очень заряженно выстрелил на цей ринг, на цей двойной 30 секунд да? первого раунда. Да, раунд, который вот, тоже, знаешь, из пяти, наверное, считать тяжелее всего. Когда боксеры только разогреваются, пристрелка, опять же, выходят только на свою дистанцию. Очень тяжело проявить тут же больше. Но ну, вот Никитин тяжелый удары попадает Никитин. на Буценко в углу пытается он выйти от канатов. Но опять же, он принимает бой от Никитина. Ой-ой-ой, Никитин зависся ту же сильный, это пометно. Спочатку поливал до арбитра. Потом вырешил. Самотушка виходити из крупного становища. Ну и вот за он на мабуть, все ж таки цей раунд віддадуть самому ему, так? Цікаво, що радить Валентин Соболевський чи то не лізти і не йти в розміни, а так з більш холодною головою зустрічати опонента. А з іншого боку, як зустрічати з більш холодною головою, якщо він приєд там? Так, да, пріот действительно серйозно, і що неприємне, він попадає от як він левим достав. Хоча і Коля кількість ударів вопросов, Колі нету. Но и намного жестче, в первую здесь поводит себя Никита Нуринзи. Ну да, 10-9, то, что мы, в принципе, увидели в ринге. Но 4 раунда еще впереди. Коля, полно времени для того, чтобы это все исправить. Но, опять же, это уже вес посерьезнее, чем был. у Хасанбоя Дусматова и Давида Айропетяна. Это уже 56 килограмм. Так, и удар ващий. Это такой сильнейший так? Ну і очень жорсткий бой, да? З первого раунда нав'язує саме Никитин. Так, жорстко він є, жорстко дуже. Владається Нікитин. На, на встречу ще поймав только что Он Жорстко. Треба огофтити в певний час, так. Десь на ногах попрацювати, хоча Нікитин не в ногах, як мінімум, не програє Буценко. но опять же это все доказывает то что мы говорили что у России очень сильная команда все очень много было разговоров о Кубе там Мексике о Казахах мы хорошо помним но вот еще и россияне опять же вот в группе то что у них не получалось опять же ребята вернулись в этом году во всемирную серию бокса опять команда очень сильная Ну, суперник у нас дуже сложний. Загартувались у цій групі безперечно з цих двобоях з тими ж таки азербайджанцями, яких випередили з рештою турнірній таблиці, з тими ж таки казахами, з тими ж таки кубинцями. Ну, з кубинцями відбоксувати, так, два вечори боксу. Це вже урок, це вже школа. Ну, Опять же, ми з кубинцями, точніше, победителі цієї пари. Полуфінал проводять з командою США і Куба. Ну, на меня выражение складывается что там в жизнь, думаю что-то. Хотя... Ну, кстати, про бой. Ответ Украина, Россия в следующую пятницу на телеканале 2 плюс 2 в прямом эфире из Донецка. Опять же, мы вас ждем у телеэкранов. Ну и в Донецке уж придите, поддержите наших украинских атаманов. Начало вечера, начало эфира в 19.00 в пятницу 4 апреля. Але слід все ж таки не забувати про цей вечір. Слід поставити запитання, на які не знайдуть росіяни відповіді сьогодні. Саме ну це опять же ставка тут на комбінації. Колі Буценка робота його ног і в принципі з принципі скорость, тому що ну так помасивніше виглядить Нікітін жорстко пробить може. Но що... ну, по речі, все одно речі, Коля. Враж... Коля намного речі. Але вражені складається, що Нікитин, ось він жорстокіший, як то кажуть, так? У Ринзі. Він ось бачить цілі, абсолютно не зважає на якісь перепони, які намагаються побудувати Буценко, чи то за захистом ховаючись, чи то спроба контратаки. І зверніть увагу, як поводить себе у Клінчі Нікітин. Це теж багато про що говорить. Ну, Тібеха Санбоя Дусматов був похож на мані Пак'яо, а тут Владимир Нікитин чим та Ріккехатина, наприклад. Цілком вірно, так. пускает Коля, хотя и сам попадает в размен ударами точными. Последние секунды второго раунда. Ну, выдохнули мы после второго раунда. Бой очень тяжелый у Николая Буценко. Ну, и соперник у него тоже очень тяжелый. Так, вот нас зирок не забывает про это, У нас зирок российской команды. Чекаємо рішення арбітрів. Тут, як на мене, де ще Буценко выревня становище, і ну, ось він пропускаю. Ось важкий дуже ну, удар був прямим просто пробиває. у поставити, так? поставить руку. Ну, тут так розвернув українського атамана. А вот это должно завести Николая Буценко. Нашего. Ну и один арбитр отдает сам Буценку. 20 18 дважды и 19-19. У одного арбитра равенство опять же. Закончился только второй раунд. Рано о чем-то говорить. Впереди третий, четвертый, пятый раунд. Хотя если вмакаться, то уже час, так? Ну да. Чтобы не оставлять все на пятый раунд. Тут опять же неизвестно, насколько хватит такого активного, агрессивного Владимира Никитина. Хотя я не могу сказать, что он очень много двигается. Больше двигается как раз Буценко. Здесь пытается снять блок Буценко с правым боковым. Включает. А Никитин выцеливает. Знаете, Никитин уже начал выцеливать. Ему говорят, что не нужно грубиянуть. Там, по-моему, и по затылку он прошелся Буценко в этом эпизоде, когда Буценко оказался в углу. Коля может. О чем тут говорить? Коля может все изменить в этом бою. Мы, опять же, видели, как он себя вел и когда побеждал. Он знает, кстати, что такое проигрывать в всемирной серии бокса. Я уверен, что он сделал определенные выводы. Ну и готова принципе, себе. И, Конечно, готовится. До этого соперника, до этого соперника, до двубоя Мабуть, все-таки Никитин для него не став несподіваним. Хотя вот переглядав той бій на чемпионате світу против Буценко Никитина. Не так он себя поводу в рензи. не так. Не настільки заряженным в целом. двоечка вот навстречу здорово, на скорости рук, на легкости рук только что пробил. Нырнул от удара и попал. Двойку вот возможно так выдергивать соперника на себя, чтобы он так шел вперед, заряжался на этот удар. И сейчас ныряет Буценко. Единственное, что тут не достал он, по-моему, когда пробивал навстречу. Вот это действительно оно, мы слышим. здесь Буценко действительно где-то намацал, на Буценко. Ну и так, да, секунд 20 вообще нет, ни одного удара от Владимира Никитина. Знаешь, ж таки это и заслуга Буценко, но наполягаю на том, что Никитин начинает выцеливать. Вот возможно, азар появился, так, после того, как вот так щельно он выучил Буценко в предыдущем раунде. Колян. Согласен я, с голосом из за кадра. Да, голову надо чуть-чуть приподнимать. Последние секунды очень низко пошел головой, точнее, так выныривать перед лицом Буценко Никитин. Ну а там кто знает, так и лучше ему на можно... сближение, конечно. Еще ну, не думаешь, что, ну, есть, что таких в этом бою на это ставка, но это пока рано думать. Ребята еще не профи. Конечно же, очень важен этот бой. Но опять же, мы ждем чистого бокса. Ух, тут навстречу правым закрутил кулачок уже. Буценко. Ну, действительно, ну, могу говорить, что в этом раунде нащупал соперника Николай Буценко. Чиположится с тобой судья. А вот сейчас это очень надо в третьем раунде. интересное третьего раунда, что предлагают нам московские режиссеры. Быстрее ну, здесь треба, действительно, сбить вот сценку так? Никитина, ну вот тут опустил руку. и проверил его, да, слава богу, что тычком. Соперник, угу. вот так. На да, ну и Ну и вашку будем теперь буценку. Два раунда надо выигрывать. Опять же, Коля Буценко мы наблюдали и в прошлом сезоне. И что такое уронить соперника, Коля Буценко знает. Это не может не радовать. Был нокаут опять же во втором раунде. Немца победил Николай Буценко. Он знает, что такое пробивать соперника. Но на это опять же рассчитывать не будем. И не стоит на это рассчитывать. Ну и на выходе с клинча, тоже вот, активно поводится себя Никитин. Ну, влучая. А если вот тут двигает Буценко. Влучая, влучая. Украинец. Назустричь мало ну, на да, Ты лентак. Такой Акцентированный слева. Зашел. Не довернул чуть-чуть кулак в этом эпизоде. Коля Буценко. Но и там и расстояние не давал ему Никитин. Центр твой, да, центр надо занимать, потому что как-то отдал его Буценко. Ну и там уже кровь серьезная у Никитина, но это, я думаю, что встреча, встреча, с головами. Головами была, но кровь Никитина. Там есть на Никитина. Ну и также хочется вам напомнить, что вечер бокса из Кубы, в это воскресенье на телеканале 2 плюс 2. Это также четвертьфинал 6 апреля. В 2 часа дня мы вас будем ждать. Куба-Америка. Тоже будет очень интересно и очень принципиально. В принципе, можем сравнить это с вечером Украина-Россия. Выходит Буценко. Надал дополного Никитину. Опять же, напомним, очень важный четвертый раунд. И очень важны вот эти вот полторы минуты, которые остаются в четвертом раунде. Надо выходить из угла Коли Буценко, поджимать соперника туда. Отжимать его от центра ринга. Счет не в нашу пользу. Дважды 30-27 и 29-28 в пользу Никитина. Ну, а ведь открылась кровотеча Никитина. Да, на нем надо, ну, да, я согласен. Тут надо идти и бить, yeah. идти и зарабатывать очки. Вот так вот нырять, проходить под удары. И там, возможно, по корпусу начинать уже пробивать соперника, сбивать дыхание. Пройтись и по его торсу. Тем паче, что Никитин, то насправді еще дыхать почав так в четвертом раунде. все пометно, случайно еще на пятый и на четвертый его вистачить, але... Ну и хорош Никитин тут, опять же. Не, ніяк, ніяк не можно сбросить его заслугу, это 100%, так? Дуже сильный боксер, дуже сильный боксер. А что у нас тут? Открыли к ней, не открывай, слава богу. там оступился, по-моему, через ногу. В блок. Ну, оступился опять же, так много падений. Левша с Прошой боксирует ноги очень близко. А вот тут вот и вязать, да. Вот так вот, возможно, надо было из первого раунда, потому что с таким одиночным заряженным ударом вперед идет Никитин, что можно перехватывать и действительно идти в клинч. Хоча ты понимаешь, так, как Никитин просил клинч, но Либо дорого Ну Да, где-то понятно, почему идут разговоры о профи. Так, ценная матка. Не могу сказать, что готов. Здорово попадает Коля. Может развинуть успех. Может развинуть успех. Не, не не стыгаю Буценко, потому а это... вражение было, что Никитин да еще поплыв, так? Ну да, четвертый раунд по дыханию По работе на ногах, да и по, по По тому, сколько Ударов попал Николай Буценко Однозначно, думаю, никто не скажет Но в четвертом раунде нам уже надо Единогласно побеждать Опять же тут начинаются Подсчеты, работа Калькулятором Которые иногда арбитров подводят. Повторы четвертого раунда на ваших экранах. К сожалению. Mm -hmm. Так. 40, 36 и дважды и 40, 36 и дважды и один раз 38. 38. Останний раунд. Голова в категории до 56 кг. И очень-очень сложный поединок для украинцев. Хотя, ну, я собственно, не погоджуюсь, что до раунда 4, так? Ну, есть вопросы, на самом деле. Как ну, к сходу понятно, конечно же, мы болеем за Колю Буценко. Но, откровенно говоря, четвертый раунд, да, как-то так еще и посчитали. Не, я накажу про то, что мы, там 100% одностайным решением, але... мало. Ма был взятый раунд, но в мало бы. Мало раунд. Ну, а это я. Да, пусть там к третьему раунду вопросов не было, да? Да, все арбитры так. отдали 10-9, но 10, 10. вы же дайте, когда победа была. Все объективно до третьего раунда абсолютно погодился. ну что, будем заряжаться Буценко, Чи все ж такого нет. як себя поводит имя Никите. но ну пошла у нас вода горячая, пошли размены. Все хотя сразу, прятали, да? хотя сразу и Никите ныряет от этих разменов, он понимает, что ему надо просто довести бой до победы, а не открываться, как он это сделал только что. И почти его поймал на таком открытом ну, ударе не, не. Коля Буценко. ну и тут уже очень тесно работают боксеры, близко голова к голове. Двойка намагается разбить блок Буценко, десь провокувати суперника, чтобы побег вперед, так? Потому что да, а, Никитин заводится. Вытащить на себя, и это фишка Никитина, которую мы видели, как он, как Коля его выдергивал уже. За эти пять раундов были такие моменты, то ли понял Коля сам, то ли подсказали тренеры, там, Соболевский, что это может быть. Такое может быть. А Никитин пропускает. Да, Лебишевин пропускает. Минута. Минута до конца пятого раунда. И уже далеко не так легко дышит Никитин. Ну, он доводит раунд до конца, это факт. Он доводит справу до перемоги по очках. Ему напружувати заявляю, раз не до чего. Вот единственное, что я очень не согласен с четвертым раундом. Как там посчитали. 30 секунд. Можно ну, у вас заразсит вимкнуться. Хоча уже дасть запиздно, так? Ну, висит, висит. Соперник на коле. Надо дистанцию. Вот с таким Никитиным. А Никитин тоже это понимает. Постоянно идет на сближение. 10 секунд. Последние 10 секунд э -э, этого боя Весим до 56. Буценко против Никитина. Пошел вперед Никитин. Открылся, но уже очень поздно для Николая Буценко. Ну что ж, такие 5 раундов. Такие 5 раундов тяжелых. Для Буценко, но опять же, ну, подсчет в четвертом раунде, ну, я категорически не согласен. Ну и в пятом, я уже доводил справу Никитина до логичного. А ну Никитин, ты вперед, понимаешь, он знал то без после удара, четырех так? раундов, имеет право боксер так боксировать в пятом я, Нет, я абсолютно не заперечу этого. Это тактика, так? ведение двобоя. И если сделал, заработал себе гандикап в предыдущих раундах, то почему бы нет. Ну и следующий бой хочется очень быстро вам проанонсировать. Это Раджаб Бутаев и Денис Беринчик. Ну, там тоже будет заруба. Потому что Беринчик прогровал Бутаев. Ну, ты еще, я смотрю, любишь подогреть, да? Ну, я трошки. Так. Они и Ну. Ну, кто зрозуміло? Запитання лише запитание за их рахунком. Дамы и господа, в разрешении боя обратимся к судейским и Судья номер два, two, 48, 46, 48, и Судья И 1 и 3, 3. единодушно оценили этот бой как 49-46. Да, 49-46 дважды, 48-47 у третьего. Судьи, ну что, 1-1, я так понимаю, у нас в сегодняшней встрече. Победа Хасанбоя Дусматова в первом бою украинского атамана и победа Владимира Никитина, представителя команды России, во втором. 1-1. Так и я. Ну, сейчас коротенькая реклама. Мы обязательно вернемся вернемся на бой Дениса Беринчика.